Иисусу. Первая книга Царств, седьмая глава, двенадцатый стишок. «И взял Самуил один камень и поставил между массивою и между сеном, и назвал его Авенезер, и сказал, «До сего места помог нам Господь». Слава Иисусу! До сего места помог нам Господь. Знаете, есть, есть возможно, люди, которые сегодня уже не проснулись. Есть у кого, может, дом сгорел, у кого-то, может, какая-то проблема в жизни случилась, кто-то умер, кто-то в морге, кто-то кто, -то, кто -то заболел, кто-то, может, инвалид, не мог сюда приехать, но до сего места помог нам Господь, слава Иисусу. И как, когда израильский народ, он побеждал филистимлян, и когда он дошел до одного места, и написано, что взял Самуил камень и поставил, и сказал, до сего места помог нам Господь. Я хотел день сей... Перед нашей молитвой прочитать несколько стишков и священного места Писания. Буду коротко, мы будем молиться. Я буду говорить на тему мудрость, мудрость Божия, мудрость человеческая. Я начну из Иакова. Иаков пишет в своем первом, первой своей главе такие слова. Я буду читать это 1 Якова, 1 глава, 1 Иакова, 1 глава, со второго стишка. «С великой радостью принимайте, братья мои, когда впадаете в различные искушения, зная, что испытание вашей веры производит терпение. Терпение же должно иметь совершенное действие, дабы вы были совершенны во всей полноте, без всякого недостатка». И дальше он говорит, «Если же кого из вас не достает мудрости, допросит да просит у Бога, дающий всем просто и без упрека». Он написано, «И дастся ему». Но допросить с верой немало не сомневаясь, потому что сомневающийся подобен морской волне, ветром поднимаю и развиваемый, Да не думает такой человек получить что-нибудь от Господа. дальше такие слова: "Но человек с двоящимися мыслями не тверд во всех путях своих". Апостол Иаков, имея дух Божий, может так сказать, Бог через апостола. Иакова сказал такое обетование, это прекрасное обетование, которое дано нам. Он говорит: если же кого из вас не достает мудрости, да просит у Господа, но как просит? Знаете, мы можем всю жизнь спросить у Бога мудрости. Мы можем уже быть. В возрасте, уже может быть седая голова, и мы будем просить у Бога мудрости. Но Слово Божье говорит, что если просишь мудрости, и хоть чуть-чуть сомневаешься, хоть, хоть капелька есть сомнения, что ты ее не получишь, то написано, да не думает такой человек получить что-нибудь от Господа. У человека, который двойные мысли, который подумал, помолился, Боже, дай мудрости. Встал с молитвы и просто, я так и знал, что Бог мне не даст мудрости или еще что-то. Да не думай такой человек получить что-нибудь от Господа. Я буду читать из книги Царств. Один человек, один муж Божий, который получил от Бога мудрость. Третья книга Царств. Начну из пятого стишка. «В гавани явился Господь Соломону во сне, и сказал Бог, просить, что дать тебе, искал Соломон. Ты сделал рабу твоему Давиду, отцу моему, великую милость, и за то, что он ходил пред тобой в истине и в правде с искренним сердцем пред тобой, и ты сохранил ему эту великую милость, и даровал ему сына, который имел бы, который сидел бы на престоле его, как это и есть ныне. И ныне, Господи, Боже мой». Ты поставил раба твоего царем вместо Давида отца его, но я отрок малый, и не знаю ни моего входа, ни выхода. И раб твой среди народа твоего, который избрал ты народ столь многочисленного, что по множеству его нельзя ни исчислить, ни э, обозреть. Даруй же рабу твоему сердце разумное, чтобы судить народ твой и различать, что добро и что зло. Ибо кто может управлять этим многочисленным народом твоим? Я дальше не буду читать явился Господь Соломону. Он говорит, я отрок малый. И Бог говорит, просить, что дать тебе. И знаете, апостол Иаков говорит, если же кого из вас не достает мудрости, да просит у Господа. Муж Божий Соломон в своем таком маленьком возрасте, написан был отрок, и он понимает, что он уже царь, что он уже управляет этим народом, и он просит у Бога мудрости. Апостол Иаков говорит, если же у кого из вас не достает мудрости, я буду читать из Иакова, из Иакова буду читать с третьей главы, третья глава с 13 стишка. Там написаны такие слова, я хотел бы наше обратить внимание, это есть мудрость, которая сходит свыше, и мудрость, которая есть земная. Я буду читать из 13 стишка по 17 ниже. Мудр или разумен кто из вас, докажи это на самом деле, добрым поведением с мудрой кротостью. Но если в вашем сердце вы имеете горькую зависть и сварливость, то не хвалитесь и не лгите на истину. Это не есть мудрость, нисходящая свыше, но земная, душевная и бесовская. Ибо где зависть и сварливость, там не устройство и все худое. Но мудрость, сходящая свыше, во-первых, чиста, потом мирна, скромна, послушлива, полна милосердия и добрых плодов, не Нелицемерно, непристрастно, полна добрых, полна добрых плодов, беспристрастно и нелицемерно. Плод же правды в мире сеется у тех, которые хранят мир. Хотел бы обратить наше внимание на эту третью главу апостола Иакова, где он обращается и говорит, что «мудр или разумен кто из вас». И мы можем проверить себя, мы можем проверить друг друга, конечно, лучше себя проверить, мудр или разумен кто из вас, докажи это на самом деле. И я себе думал, если есть, есть ли у меня мудрость Божия, как, как проверить, есть ли у меня мудрость Божия. Он говорит, если есть, есть у нас мудрость, докажи это на самом деле добрым поведением с мудрой кротостью. Доброе поведение и мудрая кротость. Дальше говорит, но если в сердце вашем вы имеете горкую зависть или сварливость, братья и сестры, если в нашем сердце есть горькая зависть или сварливость, вся мудрость, Слово Божие говорит, это не хвалитесь и не лгите на истину, это не есть мудрость, нисходящая свыше, но земная, душевная и бесовская. Получается, есть мудрость земная, душевная и бесовская. Мы можем подумать, я уже мудрый, у меня есть большой жизненный опыт, я уже... «Я уже построил дом, я уже выплатил дом, я умею много машин, я имею хороший бизнес, у меня все получается, я мудр, я могу управлять домом своим, я могу употреблять, пользоваться всем этим, я могу бизнес большой иметь». Но муд... Слово Божие говорит, «Если в сердце вашем есть зависть или сварливость, написано, не... не лгите на истину, сия мудрость есть не от Бога». Дальше говорит, «Но мудрость, ходящая свыше». Он перечисляет, «Во-первых» мирна, во-первых, чиста, 17 стишок, 3 глава, но мудрость, ходящая свыше, во-первых, чиста, потом мирна, скромна, послушлива, милосердна, полна милосердия и добрых плодов, беспристрастна и нелицемерна. Мудрость, которую дарит Бог, мудрость, которую просил муж Божий, царь, который говорит, Боже, дай мудрости. Апостол Иаков говорит, если же кого из вас не достает мудрости, он говорит, если же кого из вас не достает Божьей мудрости, да просит у Господа. Написано, да не думай такой человек получить что-нибудь от Господа, который сомневается, что Бог ему даст мудрости. Знаете, Слово Божие говорит, что если мы имеем в нашем сердце зависть или сварливость, то сия мудрость не от Бога. Мы можем проверить каждый себя. Если в нашем сердце зависть, если в нашем сердце сварливость, если мы не можем прожить один день или, может, неделю, чтобы ни с кем не поссориться, может, в сердце нашем есть какая-то обида, или написано, выше написано, докажи это добрым поведением. В добрым поведении мы можем все, все, все перечислить. Если в нашем сердце есть если мы, у нас есть доброе поведение, мудрая кротость, если в сердце нашем нет кротости, есть сварливость, и написано, есть зависть, то есть мудрость не от Бога. Сколько бы мы в этом мире не, не имели бы, не имели бы какой-то э, успех, достаток, мы думали, что это от Бога наша мудрость была, мы достигли, мы построили, мы, мы, мы вырастили, но Слово Божие говорит, если в сердце вашем есть нету мира, если в сердце вашем есть сварливость, то эта мудрость не от Бога. написано, земная, душевная и бесовская. Но мудрость, которую дарит Бог, мудрость, которая свыше, она чиста. Человек чистый во всех словах своих, человек чистый, поведение его видно, человек, написано, мирна, скромна. По человеку мы можем сказать, человек скромный или не скромный, Мы можем увидеть, Слово Божье говорит, что мудрость, ходящая свыше. Я хотел бы напомнить нам одну притчу, сегодня уже напоминалось о десяти девах написано, что когда раздался в полночь крик. Есть братья, говорят, что я, конечно, не придерживаюсь этой мысли, что 50% будет спасенных, 50% нет, потому что 5 мудрых было, 5 не мудрых было. Но суть моя о том сказать, что мудрее они имели мудрость Божью написано, и были не мудрые, которые не могли запастись этим маслом сейчас». час. Они, они, думали, что они мудрые, они думали, что у них есть мудрость Божья, они тоже ходили вместе с нами на, на собрания, они тоже э, имели работу, они тоже, все, все, как и обычных было, пять э, мудрых и пять немудрых. Но написано, что тех мудрых у них была мудрость Божья, а у тех других у них, возможно, была мудрость человеческая, написано, земная и бесовская. Слово Божье говорит, что начало мудрости, есть страх Господен. Если будешь искать мудрость, то уразумеешь страх Господен. Причина говорит, что если ты будешь искать мудрость Божью, то ты уразумеешь страх Господен. Начало мудрости, если есть страх Господен. Мы, мы видя человека, мы можем встретиться с человеком и увидеть, есть ли у, у него страх Божий. Мы, мы можем только по внешности увидеть, да? если у человека есть страх Божий по человеку, который он имеет страх Божий, по нему будет видно, по его одежде, по его походке, по его словам, по его разговору, можно пять минут постоять человеком и узнать, есть ли у него страх Господен. Но сердце мы не можем видеть, сердце только видит Бог. И Слово Божие говорит, если ты будешь искать мудрость, то уразумеешь страх Господень. Если человек будет искать мудрость, очень хорошо говорит это восьмая глава притчи, там целая притча. Я построила дом, выкопала там, и там много чего написано. И говорит, придите ко мне все и научитесь от меня. Написано, что я мудрость, обитаю с разумом. Кто ищет, раз, сильно много я хотел бы даже, чтобы мы, придя домой, прочитали эту восьмую главу притчи. Мудрость земная, мудрость земная. Она написана, она душевная, земная и бесовская. Человек, который имеет свалилось. Человек, который имеет все эти качества, которые написаны ниже, а не 7, 17 стишок Якова. Написано, что эту мудрость дает Бог. Если мы будем искать мудрость Божью, если мы будем искать мудрость Божью, мы уразумеем страх Господен. Имея страх Господень, Слово Божье говорит, ибо страх Господен есть начало мудрости. Если в нашем сердце уже начинает есть мудрость Божья, это уже есть начало страха Божьего. Иначе у нашем сердце уже начинается есть страх Божий. Это я хочу прочитать место из Писания. Это первое послание к Коринфянам. Первая глава. 19 стишок. Слова апостола Павла, Коринфянской церкви, с 19 стишка ниже. «Ибо написано, погублю мудрость мудрецов, и разум разумных отвергну. Где мудрец? Где книжник? Где совопросник века сего? Не обратил ли Бог мудрость мира сего в безумие? Ибо когда мир...» Своей мудростью не познал Бога в премудрости Божьей, то благоугодно было Богу и родством проповеди спасти верующих. Написано, мир своей мудростью не мог уразуметь Бога. Мирскою мудростью познать Бога невозможно. Мирской мудростью уразуметь страх Господень невозможно. написано, что мудрость, которую дает Бог, той мудростью можно только уразуметь страх Господень. Имея страх Господен, мы уразумеем мудрость. Иак, 1 Коринфянам 2 глава 4 стишок. Апостол Павел говорит, когда он проповедовал, он говорит, «И слово мое, и проповедь моя, не в убедительных словах человеческой мудрости, но явление духа и силы». Человеческая мудрость она может проявиться в проповеди. Человек э, умный, э, э, вся физика, э, кто там создал всякие машины, всякие, всякие, э, всякие технологии, самолеты, все остальное все есть человеческая мудрость. Бог, что если э, э, мир, этой мудрости, он не мог познать Бога. Человек, насколько бы не был мудрый, насколько человек не был бы разумный, но сей мудростью Бога познать невозможно. Написано, что мудрость, которую дарует Бог, она совсем другая. Написано, человек, который будет искать мудрости, он уразумеет страх Господень. По человеку будет видно, есть ли у него страх Господень, мы увидим, если есть ли у него мудрость Божья. Мудрость Божья, это у Якова, третьей главой написано, что она мирна, чиста, послушлива, она добрые плоды проявляется, она не лицемерна, не пристрастна, все есть мудрость Божья. Если чего-то у нас не достает, или у нас есть сварливость, или у нас есть горькая зависть, вся мудрость есть человеческая, с мудростью познать Бога невозможно. Пять мудрых дев и пять неразумных. Пять мудрых дев, они сейчас, они уразумели, что Бог что нужно запасаться маслом. Придет, придет час, мы, мы много проповедуем, мы знаем эту тему на память. Если читать про этих 10 дев, можно, можно наперед знать, какой стих идет за каким, потому что мы знаем почти на память. Знаете, я хотел бы, чтобы мы чуть остановились и подумали, придет тот час, но ну, говорит, все уснули. Можно сказать, что все уснули и мы уснули, но придет час, когда будет слышен крик, и мы услышим крик, и и, будет, и, каждый сможет поправить свой светильник. Если у него был страх Божий, у него была мудрость. Матфея, 7 глава, 24 стих написано. Итак, кто слушает слова мои, то я употреблю к мужу благоразумному. Притчи, 2 глава, притчи, 2 глава, 2, 2 со второго Итак, что я начну с первого стежка. «Сын мой, если ты примешь слова мои и сохранишь при себе заповеди мои, так что ухо твое сделаешь внимательной к мудрости и наклонишь сердце твое к размышлению. Если будешь призывать знания и взывать к разуму, если будешь искать его как серебра и отыскивать его как сокровище, то уразумеешь страх Господень и найдет на тебя познание о Боге, ибо Господь дает мудрость, и из уст его знание и разум». Слава Иисусу! Слово Божие говорит, что Господь дает мудрость, и из уст его познание и разум. Братья и сестры, я хотел бы... я хотел бы молиться, и дабы мы задали себе вопрос, зачем нам нужна мудрость Божья? Если мы для нашей жизни, мы, мы, мы мудры, мы можем пойти в колледж, выучиться, мы можем пойти, э, мы в школу заканчиваем, э, для, для этой жизни зачем нам нужна мудрость Божья? Такой вопрос, Зачем была мудрость, когда мы, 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 мы понимаем, что это была притча, это была притча Иисуса, это, это не была реальная история, Христос приводил за пять этих мудрых и пять неразумных дел. Зачем нужна мудрость нам ныне, сейчас, мудрость Божья? Написано, дабы нам запастись тем маслом, тем елеем, который потом придет час, мы сможем поправить свои светильники. Пять неразумных дев. Они пытались поправить свой светильник. Может, они пытались как-то зажечь. В наше время пять разумных дев. Когда придет Христос, они станут на молитву. Они могут исполниться силой Духа Святого. Им не нужно будет проситни, человек, который имел мудрость Божью, человек, который имел страх Господень, он сей ныне час, он запасался маслом Божьим, он вставал на колени, он искал Господа, он искал его всем сердцем, дабы исполниться Духом Святым, дабы войти в Божье присутствие, дабы взойти на ту гору. Написано, что было пять и неразумных, которые в наше время, они своей мудрости, они не могут познать Господа. Написано, что пришел час, и они пытались поправить свои светильники, они хотели как-то зажечь его, может, они они искали масло, может, они искали в переносном смысле зажигалку, может, они хотели поправить, запылить его, но у них не хватило всего масла. Ибо сей час, сей благоприятный час пред Богом, они растратили, они пропускали собрания, они пропускали молитвы, они не исполняли силой Духа Святого. Церковь Иисуса Христа будет взята из земли Духом Святым. И когда будет услышан крик, жених идет, все встанут и все поправят свои светильники. Братья и сестры, как важно нам войти в то число мудрых дел, чтобы мы могли встать, поправить свои светильник. Слово Божье говорит, если же кого из вас не достает Божьей мудрости, да просит у Бога и дастся ему, да но просит с верой, и немало не сомневаясь, потому что сомневающийся подобен морской волне, ветром поднимаем и развиваемый. Братья и сестры, если мы сомневаемся, что Бог нам даст мудрость, мы ее никогда в жизни не получим. Мы можем 20, 30, 40 лет прожить, быть христианами, быть верующими, вставать на молитву, просить у Бога мудрости. Но если мы будем сомневаться, что Бог нам даст всей мудрости, мы ее никогда в жизни не получим. Мы проживем всю жизнь, мы, мы проживем ее для себя, мы не проживем ее для Бога, потому что мы будем использовать все время для того, чтобы для себя. Но мудрость, которая дана от Бога, человек, который имеет мудрость, Он имеет страх Божий. Он, придя в дом Божий, Он имеет страх Божий. Он вышел на работу, Он имеет страх Божий. Он едет в машине, Он имеет страх Божий. По человеку, по его одежде, по его внешности, по его словам, по его разговору. Видно, что человек, человек имеет страх Господень. Где страх Господень, там есть свобода. Но Слово Божие говорит: смотрите, дабы свобода себя не послужила вам, угождением плоти. Братья и сестры, желание сердце моего, дабы мудрость, которая свыше дана нам, дабы мы ее правильно использовали, дабы мы не думали, что придет час, и когда надо будет поправить свои светильники, то я смогу помолиться, то Бог меня исполнит Духом Святым. Братья и сестры, я хотел бы задать такой вопрос. Когда мы последний раз исполняли силой Духа Святого? Я был спросил в нашей церкви одного брата, когда ты последний раз исполнялся? Он говорит, я не помню. Я говорю, год назад, может, больше. Он говорит, я не знаю. Есть люди, которые я знаю, даже не крещённые Духом Святым, братья и сёстры, церковь будет взята Духом Святым из земли. И слово Божье говорит, что придёт час, когда будет слышен крик. Мы услышим все крик жених идёт, и каждый из нас он должен будет встать и поправить свой светильник. А вочи, аллилуйя, Господь говорит: Если ты не будешь иметь Духа Святого в сердце своем, ты не сможешь поправить сей светильник. Братья и сестры, мы не сможем залить того масла, потому что мы сейчас не, не запасаемся им. Мы, может, думаем, что что-то будет важнее в нашей жизни. Мы пропустим собрание этот раз, мы пропустим молитву. Братья и сестры, к большому сожалению, в прошлый вторник было 12 человек только на молитве. Братья и сестры, из всей нашей церкви только 7 человек и две наши семьи приехали. Это к большому сожалению. Слово Божие говорит, что если ты будешь искать мудрость Божью, ты уразумеешь страх Господень. Человек, имея страх Господень, он придет в Дом Божий, дабы для того дабы запастись всей мудрости бо настанет тот день когда мы пристанем пред господом и христос скажет отойдите от меня я никогда не, не, я никогда не знал вас мы скажем господи не от твоего ли имени господи нет твоим ли имени мне пророчествовали, господи не от твоего ли имени мы бесов изгоняли а христос говорит отойдите от меня я никогда не знал вас это самые страшные слова которые человек может услышать на небе и на земле да поможет нам господь я хотел бы всей молитве братья и сестры, дабы мы уразумели страх Господень. Человек, имея страх Господень, по нему будет видно, человек, имея страх Господень, он будет приобретать мудрость Божью. Мудрость Божья будет направлять нас на то, дабы мы имели страх Господень. Человек, имея мудрость Божью, человек будет искать, дабы угодить Богу. Страх Господен есть ненавидеть зло, Библия говорит. Человек, который, имея страх Господен, он будет бояться огорчить Бога. Человек, имея страх Господен, он будет бояться сделать грех. Человек, который будет смотреть за собой, дабы не сделать грех в жизни. Человек, который будет бодрствовать. Человек, который не будет смотреть то, что не надо смотреть, делать или говорить. Написано, человек, имея страх Господень, он впоследствии идет мудрость. Это как две рельсы, как слово знание и слово мудрость одна без другой не может быть. Слово Божье говорит, что начало мудрости есть страх господин Человек имеет начало мудрости, начало Божьей мудрости, у него появляется уже страх господин Моя молитва, я хотел бы, чтобы мы молились всей церковью за то, чтобы Бог нам помог приобретать не мудрость человеческую, не мудрость земную, душевную и бесовскую, через которую действует Сатана. Человек мудрый в веки сём человек мудростью своей написано, он не мог познать Бога, и Богу пришлось с юродством проповеди спасти мир. Человек своей мудрости, всякие ученые максимум знают весь, весь процесс, всю свою работу, все они не могут своей мудростью уразуметь Бога. Я слышал такой пример, где написано, пример, где в Советский Союз еще, когда было сильное гонение на христиан, когда был страшный атеизм, когда говорили, что Бога нет, и один, один философ, один проповедник э, того времени, он говорил, что Бога нет, выкладывал целую лекцию, и когда он... Йо, вы сказал, один человек рассказывал, он сказал, хух, слава Богу, я сделал это. Знаете, человек под своим сознанием, он должен, у человека в сердце есть пустота, и человек пытается занять ту пустоту, чем-то заложить. Да? И даже человек, который говорил, что нету Бога, он в конце сказал, слава Богу, что у него получилось это донести до людей. Братья и сестры, я хотел бы, дабы мы молились, дабы Дух Святой наполнил наши сердца, дабы мудрость Божья, она сошла в наши сердца, дабы мы имели мудрость Божью, не земную, не человеческую. Человек может вот прожить всю свою жизнь, просить у Бога мудрости, просить и сомневаться. Боже, дай мудрости, и засомневался. Боже, дай мудрости в той или иной ситуации. Но пришел гнев, пришел крик, пришло раздражение, написано, пришла зависть. И вся мудрость есть не от Бога, вся мудрость есть от человека. Но мудрость, которая сходит от Бога. Слово Божье говорит. Я, я еще раз хочу прочитать это Иакова, 3 глава, 17 стишок но мудрость, ходящая свыше, во-первых, чиста, потом мирна, скромна, послушлива, полна милосердия и добрых плодов, беспристрастна, нелицемерна. Плод же правды сеется в мире у тех, которые хранят мир». Мудрость Божья войдет в наше сердце. Можно так, я хотел бы сказать, каким мы образом можем э, взыскать мудрость. Если мы будем бодрствовать над тем, дабы в нашем сердце был всегда мир. Человек, который будет в сердце иметь мир, тогда он может уразуметь страх Господен. Человек, который уразумел страх Господень, начала мудрости, если страх Господень. Начинается уже мудрость Божья. Человек, который имея мудрость Божью. Он на сей, живя на всей земле, он будет знать, что ему нужно запасаться маслом. Придет тот час, придет час, когда мы пристанем пред Господом, и каждый из нас должен будет дать ответ пред Господом. Братья и сестры, я хотел бы, чтобы мы помолились, дабы Бог нам помог приобретать разум не земную, не душевную, не бесовскую, не, не, не приобретать разум для мира всего, а знать, что мы странники пришельцы в всем мире, дабы нам уразуметь, что есть страх Господень. Имея страх Господень, мы будем сейчас, в благоприятный час, запасаться маслом дабы придет тот час, мы могли поправить свои светильники и быть в числе пяти мудрых дев и услышать «Хорошо, добрый, верный раб, войди в радость Господина твоего». И Слово Божие говорит, если же кого из вас не достает мудрости, допросит у Господа с верой и дастся ему, но допросит с верой, немало не сомневаясь. Братья и сестры, перед нами молитва. Давайте попросим у Бога с верой. Боже, даруй нам той мудрости, чтобы мы уразумели страх Твой и запасались в сей мирный час, Словом и благодатью Духом Святым, дабы мы могли поправить свои светильники. Молимся.